Итак, здравствуйте, дорогие подписчики моего канала. Я с вами Марина. Сделала еще одну теплицу, парник из полипропиленовой трубы и арматуры. 20-ка здесь вот эта труба, 25-е фитинги. Я одевала на трубу, у меня видео есть, но это у меня размеры 3 метра были, а сейчас у меня 5 метров. 5 метров длины и ширины я не измеряла. Сделала по участку. Вы видите, какой широкий у меня он. Вот такой. Вот он. Сейчас замерю и вам скажу. Я только натянула укрывной материал. Только сейчас буду заделывать все боковины. Там и кирпичи, и землей прикидывать. Вот. Все буду делать. Та теплица у меня отличается от этой. Здесь я загнала, вот этот сделала полипропиленовую трубу посередке. На тройник посадила. И можно также сюда загнать арматуру 10-ку для прочности. Я это сделаю. Куплю еще 6 метров арматуры, разрежу, порежу болгаркой на этот размер, замерю, сколько здесь. И потому что было 2 метра вот эти трубы у меня. Вот. И сделаю так же. Видите, она немножечко в сторону. Туда нужна арматура. Я просто немножечко не сообразила. Когда покупала, надо было еще одну купить мне арматуру. 10-ку. 10-ка. По диаметру 10-ка. Заходит в 20-ку трубу полипропиленовую. И вот так вот у меня здесь будет томатики. Потому что в том году у нас был град, который побил. И я не стала. Думаю, нет, сделаю еще одну. Зимой все купила, все запчасти в строительном. У нас в магазине «Бобер» еще до подорожания, когда была цена где-то 198, а потом там 220, что ли, не помню. Вот, и я купила все это зимой еще, до марта месяца. Ну вот, а это там еще одна стоит, моя вторая, которая первая, моя первая старенькая, вот она. Вот это. Так что у меня 2 их теперь. Тепло, пусть здесь греется. Я хочу, у меня есть термометр, я сейчас покажу замеры температуры. Пусть прогревается здесь земля. Потом сделаю лунки сначала, размерю. Все надо сначала тут доделаю, накрою тоже. И буду лунки делать. И высаживать можно. Потому что здесь намного теплее, чем материал 60-ка. Вот. И он держит тепло до минус 6 градусов. Вот такой материальчик 60-ка. Размеры 60-ки этого укрывного материала. Ширина 6 метров. 6,30 или 6,20, не помню. 6,3 или 6,2. Не помню точно. Это в магазине можно узнать. И длину я 10 метров взяла. Специально взяла, чтобы у меня был еще, как говорится, возможность... Мало ли, задумаю, может, еще одну, то уберу, а может быть, сделаю во всю длину. Запас взяла около 10 метров. Здесь на 5 метров, я думаю, достаточно будет 8 метров. Вот, на 8 метров длины укрывного материала. Но я взяла с запасом, потому что, кто его знает, пусть в запасе будет. Потому что можно сделать и во всю длину, а там небольшую сделать другой, а эту перенести на другой участок. Это все можно сделать, все в наших руках. Главное уметь и захотеть. Многие идут и говорят, ну как же ты сообразила, как же это... Ну, сначала чертеж делала, прикинула все. А как размеры, я говорю, 6 метров ширины, какая высота у меня будет, да? Вот, высота я здесь тоже, вот мне 1,56 м, да, если я в середку подхожу, на середку, вот, тут еще голова, 1,80 м, наверное, высота, я думаю так,
Ну, могу измерить, конечно, все. Если я сейчас захочу, я измерю, вам скажу. Потому что и ширину я хотела вам сказать, и высоту. Вот. А труба полипропиленовая 4, длина 4, 20 имею в виду диаметров, но ширина 4 метра, плюс я добавляла еще 90 сантиметров. Вот они у меня, видите, 90 сантиметров я добавляла, делала добавку, и все, и больше ничего. Сначала фитинг с одной стороны, а с другой фитинги одевала. Вот. Фитинги, я говорю, 25-й. Но когда будете фитинги брать, возьмите отрезок 20-ки, потому что есть фитинги, сейчас пошли, не проходят в трубу, как вот у меня прошли, да, очень с трудом, тяжело. Поэтому, если будете брать, делать такую же вот теплицу эту, то нужно с собой взять отрезок трубы 20-ки и проверить тройники и крестовины, чтобы они заходили в 20-ку, как у меня, видите как? Потому что они, если не заходят, вот так. У каждого производителя свои вот эти размеры 25-й фитинга. Я даже ходила в магазин, у кого брала, и сдавала эти тройники, потому что мне не подошли. Я пошла в Бобер, поехала в город и купила тройники там, в Бобре, в городе Богородицке. Они по размеру подходят. А в другом магазине взяла и не подходят. Ну, очень тяжело. Понятно? Так что лучше взять отрезок трубы и все проверить, если так. Вот так. Ну все. Я добавлю к этому видео еще немножко. Ширину замерю. Все, когда все это я сейчас сделаю. Пока погода, все нормально, мне нужно доделать. Так, выходим отсюда и начинаем делать. Ну вот моя старая теплица. Погода у нас тут. Это моя старая. Сейчас осталось мне перекладины сделать. 2 штуки. Вот такие здесь эти были. Просто арматура, когда я делала первый год, надо было подлиннее. Не обрезать ее, а концы подлиннее арматуру сделать. Ну, ничего. Можно и наварить, если захотеть. Вот. Все. Сейчас добавлю концовку вот про ту. Мою теплицу новую. Итак, все углы уже, стороны из торца, из боков я уже все сделала. Землей присыпала, кирпичом. Сейчас просто покажу. Так, ширина здесь 2,60. Вот здесь. И 4,20 длина. Это 5 метров было бы, если я поставила еще 6-ю дугу. Как я захотела до этого, задумывала. Но потом я отказалась, потому что промерила, и у меня не получилось. Тогда бы я не поставила ту старую теплицу, не поставила бы. Поэтому так получилось. И это я вспомнила, что у меня по схеме было 6. Я рисовала схему себе. Чертеж, вернее, чертеж, не схема. Схема это когда трубы прокладываются, там еще чего-то. Вот. А здесь это чертеж. Чертеж я делала на 6 вот этих дуг и 6 арматуры. Но потом я посчитала и поняла, что у меня в длину она не выйдет, потому что там стоит у меня другая. Поэтому длина 4,20, высота 1,80 м, я сказала, и ширина, я уже сказала, 2,60. Так что нормально все. Хотела померить я, но мне открыто, я здесь открывала, открытую, потому что здесь жарко мне очень. Я одемшая, надо вообще в футболке здесь стоять. Сейчас я замерю температуру здесь почвы с вами. Вот такой у меня термометр, щупальцы. И можно также использовать на кухне и почву замерять. Вот включаем 19,7. Я сейчас 19,8, здесь уже пошла. Так, мы почву. Здесь можно и Цельсия градусов,
И другие еще здесь измерения тоже можно. Я сейчас без очков. По Фаренгейту можно еще. Так, вот 20 градусов здесь. Понимаете? Это он еще не это, почву. Давайте посмотрим. Вот так, на глубину. Ой, извините. На глубину штыка я вот так делаю. И смотрим. Вот 17 пошла. Сейчас она, когда установится, я включу, и вы посмотрите, сколько градусов почвы земли здесь. Пока она была открыта, потому что я работала здесь, делаю. Но и сейчас я ее закрою, здесь будет еще жарче. И думаю, за день, если дождя, там тучи у нас идут, если дождя не будет, то здесь прогреется, здесь будет в парилке точно. И можно делать лунки и высаживать томаты. Уже там. Сейчас температура очень 9,1 вот, градусов. 9,1. Это мало. Температура почвы должна быть 15 градусов для томатов. Поэтому закрываю. Лунки можно готовить, да, чтобы прогрелась сама почва. Лунки можно делать, все сделать. Но мне надо сначала сделать накрыть первую свою в том году, которую я делала, теплицу. Мне ее надо сейчас еще вот эти перекладины сделать до конца и накрыть. Видите, сегодня работают, там траву косят сосед, поэтому плохо слышно. Итак, я отключаюсь. Вот, даже 8,9. Вот, видите? Поэтому буду ждать, когда будет 15 градусов. Только тогда я буду делать что-то. Но лунки можно сделать, чтобы они нагревались. Обязательно. Так лучше будет прогреваться лунки для томатов. Я зашла делать лунки уже. Поставила опять шипельцы эти. Смотрите, температура 21,1. Была закрытая она у меня здесь. Прогрелась земля. Теперь томаты можно сажать здесь. Температура почвы 21,1. Даже на день можно вот так приоткрывать с одной стороны. Вот. И в старой теплице тоже так же. Такая же температура. Так что делаем лунки. Крапиву рвем сюда. Суперфосфат, яйца. Суперфосфат это можно немножечко, а доломитовая мука будет сначала у меня, скорлупа от яиц, лука, шелуха. Вот. Ну, все то, что я ложила в прошлом году, то и здесь будет также положено в этом году. Вот такие дела. Спасибо всем за то, что вы посещаете мой канал. Ну, а я буду продолжать делать лунки в своей теплице. Итак, лунки выкопала я и в этой теплице. Теперь под укрывным материалом они у меня 2. Теперь можно завтра крапиву резать, закладывать лунки и сажать помидоры, томаты. Вот так. Спасибо вам за то, что вы посещаете мой канал. Я с вами Марина. Ну, мне еще одну осталось накрыть. 3. И маленькие духи еще будут. Тоже под укрывным материалом. Все, пока-пока. Так я их... Вот. Здесь земля и кирпичики. Так везде, по всем сторонам. И на этой плите, и на этой. Укрывной материал 60. Температура там сейчас 21. Я замеряла, вы видели. Все, пока. Здоровья всем желаю и хороших урожаев.